Всем привет, с вами канал Татьяна Сокол, и сегодня я хочу вам сделать лизуна. Но это будет самый простой рецепт, так что не обижайтесь. Это мое первое видео, где я делаю слайм, а не просто его показываю. Ну так что, погнали! И кстати, не забывайте подписаться на мой канал и жмите обязательно колокольчик и ставьте под этим видео лайк. Буду очень рада. Спасибо. Для этого все нам понадобится емкость, то, чем будем мешать. Посветите по желанию, персик, клей. Ну, у меня он нет. И любой декоративный мазь уходит пробовать надо. Который стоит, у меня он как порошок город называется. Ну что ж, давайте я приступ. Для начала я беру емкость. И буду сюда клей. Но он, кстати, он у меня не очень. Из него слаймы какие-то слизь. Но она плохая. Вот какой он густой. Вау, ниточка! Я чуть-чуть подразмешаю. У меня такой думаю, все получится, как у меня раньше получилось. Кстати, у меня был такой же клей, такой можно зону чуть-чуть заготовить. И я вот только первый раз сегодня пробую с вами именно такого клея. Я сейчас не пробую. Теперь я добавлю краски. Я нашел магазин пальчиковой краски, теперь использую его, для меня более классно. И тем более, мне спрашивают сестра, как вы знаете, если она захочет поиграть в этого лизуна, эти пальчиковые краски не вызывают никакой аллергии, как я считаю. Потому что у меня были краски, которые вызывают у меня пальчиковую аллергию. Не знаю почему, это была акварельная любовь. Да, вот. Все знают, что клей-помаз желает краски. Поэтому я добавлю еще. Но это будет последний, потому что у меня краска заканчивается, она не понравится. Пахнет как отвратительно. Делай вид, что задыхай. Наконец-то я все перемешала. Найдем запуститель. Беру. Я специально такую взяла, так было удобнее. И льем чуть-чуть. Вот видите, я влила. Вот я его мешаю. У меня тут уже что-то сваливается. И вот что у меня получилось. Пока что. Давайте все тщательно перемешаем. Добавлю еще. Кстати, повторю, этот клей, он не очень хороший, лизун, не каждый использует. Он, когда его вчера купила, он был совсем другой. Хотя были такие же марки, но другой фирмы. Но он оказался все-таки таким. И я подумала. Кстати, ребята, какого ошибки канцелярский или же все-таки ПВА? Напишите мне ответ в комментариях. Достаточно запустить и думать готов. И вот что у меня давайте я увеличу инструмент всего. Да, ты большой запустить, да, вот что у меня. Ну что ж, всем пока и думаю, понравится это видео. Goodbye!